Опускаем камеры, упусти камеру. Я вам лично, я вам лично вот, под камерой говорю, 26 -го числа я привезу этот системный блок и сохранности. Так забрали а, уже так полностью весь компьютер с системным блоком совсем на свете. Ну, забрали я, я, принтер, я еще не знаю, кто сканер это. и ксерокс. Все отсюда уже вытащили. Вещи. Но я вижу, что там люди работают, хотели что-то удалить, мы удаление остановили. Я 26, числа, 26 числа системный блок вот, в целости и сохранности с всей информацией, даже искать ее не буду, вам лично занесу приемную. Просили его в течение недели подъехать. Он подъехал три дня назад и говорит, давайте по-хорошему, вы нам отдадите бюллетени, чтобы мы ни женщине поговорили. ни Ничего, то есть э, мы даже никому в Донецке не скажем, что вы от, от Яроша были, потому что все-таки вопросы вечной безопасности, что же. Вот, э, но если, если надо сделать вершину пожумели, мы потом по шумим, там пару петард срыв под окном, чтобы для, для своих участников. Вот. Ну, да, я подумаю, ну и все, и, и, и на этом он вот куда Сейчас пишу расписку вот, на удостоверение на системный блок. И, и есть информация, что часть бюллетеней все-таки есть. Нет, ну, не, они лежат в сейфе. Не нужно никого не обманывать, честно честные люди. Господин Голова, окружной выборщик. Объясни, почему на посвеченне уже стоят печати и ваши Объясните, да, ну, А почему они уже с печати? Да, печати, должны печати должны выставляться, когда вы выдаете. Да если бы мне пришли и сказали ну, заниматься да, вот этой печати. мразью, я бы я никогда сложно. в жизни бы, блин, бы. Еще бы и морду набил бы этому человеку. Человек хотел денег с работу. Денег? Вам мало денег. Шахту идите работать. Все вам мало денег белую рубашку и ходишь тут с у меня Пусть тоже светлая рубашка, с... ладно. Не. Тебя на цветаст. Зачем на независимой республике проводить выборы другой страны? Конечно. У нас мы уже живем в своей республике. Пускай это неделя этой республики. Ну ничего, мы 23 года жили непонятно в какой стране. Чувства смешанные на самом деле. Мы, как избирательная комиссия, свой долг выполняли до конца, я считаю есть еще органы власти, которые при всем при этом должны обеспечить правопорядок и возможность свободного волеизъявления людей. Что происходит, вы видите. Вы не нет, своей нет, нет, печати надо поставить. Да, да, да. Все, человек сам если посмотрит. Меня через я, я, его, я его на бакинских, да, я его довернем, на бакинских ну, и оставлю. Это не является журналистской, это является разглашение тайны следствия. Для того, чтобы вы присутствовали при процессуальных действиях, вы должны для этого подать запрос, и вам дадут, офици дадут официальный ответ. Потом вы будете снимать, присутствовать и так далее.